Луан, это Эйден. Ответь. Луан? Ну давай, Луан, ответь, слышишь? А, чудно. Я только починил передатчик, а ты решила молчать. Мне нужна подмога. Прыгнула в дом потолка. 3, 4. Дверь громили, открой пошире. Как дела, дружище? Ну ладно. Это Фрэнк и свободный Велидор. Ваш сосед, ваш город. Отныне и навсегда. До новых встреч. Фрэнк, поговорим. Слушай, мы с тобой неудачно начали. Я хочу исправить эту ошибку. Выпей. Ради меня. Фрэнк, у меня нет времени. Нужно придумать, как найти мою... Выслушай. Вальцу нужно попасть на этот объект в ЭГМ. Понимаешь? Вот почему мы должны найти этого пилигрима. Он обещал за это целую кучу этих сраных кристаллов. А еще куча стимуляторов. Теперь ты заинтересован? Это были... Ренегаты. Да. Но как ты... В телецентре раньше заправляли военные, и они не только вели оттуда передачи. А теперь мы можем подслушивать врагов. По всей видимости, Вальц ищет ту же базу данных, что и ты. Но обсерватория вся залита химикатами. Я понятия не имею, как работает эта ВГМ херня. Но Вальц, кажется, знает. Возможно, обсерватория не единственное место с доступом к базе данных. Это все, что у тебя есть? Пока да. Но если мы подберемся к ним поближе и настроимся на их частоту, то сможем узнать больше о планах Вальца. Как? Передача, которую ты слышал, была перехвачена возле старой военной антенны в районе верфи, к югу от Марш-энд-Лейн. Если включим антенну, сигнал станет сильнее, и мы будем слышать все, о чем они говорят. Каждый звук. И ты выяснишь, что задумал Вальц. Не быстрее ли просто найти Вальца? Не терпится, понимаю. Я знаю, как давит, когда теряешь много времени. Но нужно действовать осторожно. Помни, ты сам сказал, Вальц включил электричество, а потом ренегаты проникли в Централ Луп. Там что-то происходит. Прежде чем в это лезть, лучше собрать как можно больше информации. Так, думаешь, Вальц отправил ренегатов в Централ Луп? Ну, раньше полковник удерживал их на поводке в своей крепости. Но в последнее время попадаются какие-то дикари. Какого хуя? Что изменилось-то? Один миротворец сказал, Вальц ищет что-то под названием X-13. Впервые слышу. Расскажи побольше об антеннах.
Военные установили их на самых высоких зданиях, чтобы охватить весь город. До них очень трудно добраться, но нам нужна одна, которая находится ближе всего к ренегатам. Если сигнал станет сильнее, сможем прослушивать их разговоры. И что еще хорошо, это ближайшая к закусочной антенна. Ты без труда ее найдешь. Что-нибудь еще скажешь? Да, кстати, глянь на плакат, Эйдан. Ночные бегуны следовали этому девизу, жили под ним. Раньше я думал, что мы разорваны на части, как этот лист бумаги. Но девиз все же что-то значит. Увеличишь радиус действия, я смогу связаться с теми, кто остался от прежних бегунов. Кто-то еще точно жив. Понятно. И это для тебя очень важно? Не только для меня, для всех. Но не хватает важной части. Знаешь, почему я храню этот плакат и не выбрасываю? Из-за Лаан. Когда я впервые ее встретил, ей было лет 8, может 9. Она едва дышала. Выглядела так, будто год не ела. И пыталась помочь каким-то детям вернуть украденный у них кристалл. Вор угрожал им ножом. Был вдвое больше их, сильнее. И она прыгнула на него. И так укусила за руку, что его визг было слышно за пределами старого Виллидора. После этого она отдала кристалл одному из мальчишек и ушла, ничего не попросив взамен. Она могла не рисковать. Я смотрел на нее и думал, это все, что у нас осталось. Мы люди, и иногда боремся друг с другом. Каждый сам за себя. Или, несмотря ни на что, мы можем постоять друг за друга. Тогда я и написал этот девиз. Маленькая девочка помогла бегунам стать теми, кем они были много лет. И если мы хотим возродиться, без нее нам не справиться. Зачем вам она? Видишь ли, она крутая, даже чересчур. Я ее учил, помогал залечивать раны, но не смог залечить главную – обиду. Она воздвигла вокруг себя стену и не может избавиться от гнева. А этот гнев способен ее поглотить. Я знаю, чья бы корова мычала, да? Не мне тебя судить, Фрэнк. Спасибо. Луан просто одержима своим списком жертв. Она должна отпустить былое. Иначе это ее убьют. Будем надеяться, она справится лучше меня. Много у Луан демонов? Их не сосчитать. Но главный из них сам Сатана. Ты о Хаконе? Знаешь его? Да, мы знакомы. Все началось с идеи захватить телецентр. Хакон выступил против. И Киллиан его поддержал. Хакон сказал, это самоубийство. Но я знаю, уебок просто струсил вот так вот. Он казался мне способным ночным бегуном. Я считал, что у него есть задатки лидера. Но он нас кинул. Прежде чем сбежать, он разорвал этот плакат на части, а вместе с ним и ночных бегунов. Блядский трус. Он даже плевка Лаан недостоин. Да, что-то я разошелся. Надо собраться. Хакон убил Лукаса. У него есть яйца. Конечно. Это не его яйца, а Вальца. Хакон просто его ручной пес. Сидеть, лежать, фас. Верно. Кастрированные псы гораздо послушнее. Точно. Ладно, мне пора. Займись антеннами, я на связи. Ты напоминаешь мне Луан. До того, как она стала одержима своим списком. И я послушаю, о чем болтают ренегаты, и узнаю, что задумал Вальц. Обещаю. Оперу я не люблю, а вот на хорошую драку посмотреть не откажусь. В закусочной есть одеяло.
Фрэнк, ну и подъемчик. Ага. БГМ специально сделали так, чтобы до них было трудно добраться. Защита такая. Но для тебя, Эйден, это пара пустяков.
Фрэнк, я включил антенну. Хорошо. Сейчас послушаем, что обсуждают эти ублюдки. Собери парней и двигайтесь на восток. Вальс. Мы должны встретиться. Меняют позицию. Собираются к Вальцу. Идут на восток. Еще одна антенна стоит на крыше жилого дома на пересечении бульвара Святого Павла и Питт-стрит, прямо у входа в главный канал. Включи ее и сможем за ними следить. Понял. Эйден, судя по всему, полковник эвакуирует ренегатов. Сперва электричество, затем набеги на Централ Луп. Теперь вот это. Кажется, Уильямсу хочется воевать не больше нашего. Или он действительно собирается закрыть шлюзы и затопить город химикатами. Но тогда его крепость будет разрушена, и в этой эвакуации нет смысла. Сейчас мы должны увеличить радиус действия. Фрэнк, я включил вторую антенну. На крыше были ренегаты. Кстати, о ренегатах. Я услышал кое-что. Встретиться на бульваре Гаррисона в старых офисах. Вальс придет туда, чтобы дать нам указания. Есть новости об этом пилигриме? Нет. Но он нашел кого-то, кто может проникнуть в базу данных. И если узнаешь что-нибудь об этом ебучем пилигриме, сообщи мне. Ищи дальше. Конец связи. Фрэнк, мне нужно к ним. Ты сам все слышал, Эйден. Вальц тебя ищет. Он узнал, как проникнуть в базу данных. Он кого-то нашел. Он слишком силен, а ты идешь прямо к нему в пасть. Если только так я узнаю правду, то так тому и быть. А ты упрямый, Шкет. Упрямый, как Лаан. Буду на связи.
Чудесно. Это ты сам придумал? Что нет? Целительница мне Сегодня во рту не было ни крошки. Смотри, вот. Я не могла. Я слышала. Говори, что хочешь. Кто-нибудь помогите! У вас одно новое сообщение. Видишь, Вальц был прав. Эти хуилы нас подслушивают. Сначала его, а потом доберемся до этого спеца из ВГМ в старом Виллидоре. И будет счастлив. Где Вальц? Вальц? Нам не нужен вальц, чтобы тебя хлопнуть. Старый добрый Фрэнк, какой же он наивный. Предупреждает людей, болтает слишком много. Взять его. Ты уже со всеми попрощался. Не думал, что будет так просто. Взять его. Блин, что это такое? Эйден. Эйден. Все хорошо? Думаю, да. Вальца здесь не было. Я не в курсе, что мы их подслушиваем. Знаю. Знаешь? Кто-то пытался меня предупредить, но было слишком поздно. Точно все хорошо? Да. У меня был приступ. Ренегаты что-то сказали о докторе ВГМ с базара. Вальц тоже его ищет.
Бывший ВГМовец в Старом Велидоре? Я займусь. Кто с тобой связывался? Ответ тебя удивит. Это Хакон. Он хочет с тобой встретиться. Думал, он уехал. Но он все еще коптит небо. Ждет тебя в церкви на острове Святого Павла. Он накопал что-то на Вальца. Чем черт не шутит, вдруг он знает что-то о Лаан. Почему ты решил, что он что-то знает о Луан? Потому, что она охотится за ним. А еще, все гораздо сложнее, чем кажется. Понимаешь, в прошлый раз она пропала, когда этот Хуил ее кинул. Потому, когда она не отвечает, я начинаю беспокоиться, что все не так просто. И здесь замешан Хакон. Что значит «не так просто»? Боюсь, она выслеживает Хакона. Снова охотится за ним. Что значит, она может попасть в беду. Знаешь, что делало ночных бегунов особенными? Делало их героями. Не ингибиторы. Не те силы и скорость, что они давали. Для ночных бегунов превыше всего равновесие. Самоконтроль. Поэтому Лаан и не стала ночным бегуном. Не из-за возраста. Она была быстрее всех, храбрее многих, но так и не достигла равновесия. Самоконтроль. Круто-то как. Не смейся. Мы использовали ингибиторы, а не они нас. Мы ценим не только физические способности, но и ментальную устойчивость, равновесие. Физическая сила важна, но именно то, как ты ее используешь, показывает, что ты за человек. Поэтому предательство Хакона нас подкосило. Я встречусь с Хаконом, Фрэнк. А ты попробуй узнать, что с Луан. Но помни, что тебя тоже подслушивают. Конечно, Эйден. Будь осторожен. Кто знает, что задумал Хакон. Мне пора в рыбий глаз. Удачи. Одно новое сообщение. Фрэнк, в церкви пусто. О чем ты говоришь? Хакона нет, но ренегаты устраивали здесь привал. Угли все еще дымятся. Эйден?
Ты хотел встретиться. Зачем? Почему бы нет? Давненько не болтали. Кажется, ты обзавелся новыми друзьями. Кстати, как там Луан? А ты сам не знаешь, где она? Нет. Но я знаю, что кто-то убивает лучших людей Уильямса. Каждого одним болтом. Похоже на Луан, не так ли? Ладно, Пилигрим, давай к делу. И еще шестеришь на вальца? Хорош болтать, Эйден. Отдай мне ключ. Что? Ключ ВГМ, Эйден. Отдай его мне. Я не хочу с тобой драться. Жаль, но мне наплевать. Я спас тебе жизнь на базаре. Ты спас мне жизнь, я спас тебе. Мы квиты. Что бы ты ни думал, мы не друзья. И не были ими. А теперь отдай мне ключ. Я этого не сделаю. Заберите у него этот ябаный ключ. Пошел ты! Стопни, говнюк! Скоро я хлебну твои от живот. Я даже не хотел. Завязываю с баловством. Готов? Я уже иду. Как могу. Неплохо, малыш. Ты сделал себе имя в этой дыре. Ты этого хотел? Ты правда готов убить меня из-за этого ключа, Хакон? Уже столько людей мертвы. Теперь колесо уже не остановить. Но
Ты же мог убить меня и забрать его на базаре. Что изменилось? А сам как думаешь? Ты обещал меня вывести из города. Мы заключили сделку, но ты меня предал. Думаешь, Вальц тебя отпустит? Вот так просто? Ты знаешь, что он сделал с Диланом. И с остальными. Да, но они все перешли ему дорогу. Дилан его предал. Лукас не отдал ключ, поэтому... Поэтому ты его убил. Ключ — это мой пропуск из города. Очень жаль, что придется тебя убить. Сам виноват, малыш! Мимо, малыш! Умри уже, блядь! Играя! Готовься! Ты совсем не выгляди как живот! Сдохни, говнюк! В этот раз тебе не уйти! Выглядишь как живой! Вот тебе! Тебя... Я заберу этот ключ! Живее, Слав! Блять, не думал, что ты стал таким сильным!
Хакон! Тебе не уйти! Возможно. Но лучше тебе меня не видеть. Я уже не так красив, как раньше. И мы оба видели твой биомаркер. Ты не успеешь найти меня. Сдохни! Скольких людей ты предал, Хакон? Киллиана, Фрэнка, Лоан. Почему ты ее предал? Фрэнк рассказал тебе о телецентре. Сказал тебе, что я струсил, да. Но тут он ошибается. Это действительно было самоубийство. А Лоан? Почему ты ее бросил? Что? А об этом откуда знаешь? Просто ответь на вопрос. Я заключил сделку с дьяволом. А у нее был свой собственный ад. О чем ты говоришь? Я ушел бы защитить ее. И если бы остался с ней, Вальц ее убил бы. Зачем ты вообще с ним связался? Почему предал Фрэнка? Я не предавал Фрэнка. Я пытался все исправить. После истории с телецентром я собирался шпионить за Вальцем, но он что-то заподозрил. Угрожал убить Лоан. Теперь уже поздно. Вот и наша остановка! Считай, я подаю на развод! Другого пути нет! Мне похеру! Тебя нужно убить! Я этого не хотел! Прости, Хакон. Я этого не хотел. Фрэнк, это Эйден. Хакон мертв. Ох, блядь, нет. Я так и знал. Ладно. Приходи в Рыбий Глаз. Я разузнал еще кое-что о Вальце. Он собирается в Старый Велидор. Тот, кого он искал, врач из ВГМ. Это связано с базой данных? Да. И я думаю, я знаю, кто ему нужен. Я попытаюсь связаться с ней по рации. Я заберу этот ключ, Эйден. Хватит, Хакон. Ты не в состоянии драться. Скоро мы это выясним. Так ведь? Хакон, давай поговорим. Это бессмыслица. Бегуны ничего для тебя не значат? Ты не хочешь все исправить, Хакон? Уже ничего не исправишь. Ночных бегунов давно нет. Что бы ни говорил Фрэнк, ему не воскресить мертвых. Хотя это красивая мечта. Что на самом деле происходит? Фрэнк сказал, ты бросил бегунов. С тех пор я каждый день задаю себе вопрос. Остались бы в живых мои друзья, если бы я пришел? Я знаю, что не могу никого вернуть, но я дал клятву. Я докажу Фрэнку, что я чего-то стою. И Лоан. Я больше не хочу драться, Хакон.
Я тоже, малыш. Я тоже. Хочу сказать, я так устал. Так чертовски устал. Ну и ну. Я уж боялся, что придется самому учиться серфингу. Спасибо, что подготовил его. Вот и мой солнечный лучик со смертоносным арбалетом. Заткнись нахер. Хорошо, что ты меня не прикончил, Эйден. Иначе бы она взбесилась. Луан? Как ты... У меня свои связи. Попробуй остановить меня, и мы больше не друзья, Эйден. Смерть Хакона тебе не поможет. Тебе-то откуда знать? Я знаю о бегунах. Фрэнк рассказал о том, что прошлое нужно отпускать. Ему ли говорить? Но он смог. И ты тоже сможешь. Так ведь? Луан, он хотел защитить тебя. О чем он говорит, засранец? Он связался с Вальсом, чтобы за ним шпионить. Эйден, заткнись. Но прекратил, потому что Вальс грозился убить тебя. Чушь собачья. Я знаю. Хватит мне врать! Луан! Вранье. Убирайся отсюда. Ты уверена? Уходи, пока я не передумала. Прости. Как ты? Не знаю. Я чувствую облегчение. Какое-то спокойствие, наконец. Но я должна была его убить. Он был в моем списке. Он все еще в нем. Так выбрось свой список. Этот список — моя единственная цель в жизни. Выбрось его, Луан. Думаешь, знаешь меня? Пошел ты. Луан, стой. Фрэнк? Ты где был, Шкет? Жду тебя в рыбьем глазе. Приходи. Да. Столько всего случилось. Пиздец. Что случилось? Ты цел? Я цел. И ты не поверишь, но Луан тоже была там и отпустила Хакона. Чего? Да. Она решила забыть о списке. Я в шоке. Удивляться будешь потом, Фрэнк. Что там насчет доктора? Иди в рыбий глаз, Эйден. Я тебе все расскажу.